Уважаемые участники конференции, мне приятно, что столько много людей пытаются решить такую важную проблему, как проблему профилактики йодефицитных заболеваний. Мне, как доктору, как специалисту, приходится много видеть больных и много последствий, которые связаны именно с недостаточностью йода в питании населения. Ну, учитывая, что вот здесь аудитория собралась такого порядка, которые заинтересованы в реализации продукции и специалисты разных областей деятельности, хотелось бы остановиться на таком важном вопросе, как профилактика ее дефицитных заболеваний и особенно групповая и индивидуальная профилактика. Почему она нужна, эта профилактика? Оказывается, что каждому человеку, ежедневно, взрослому, нужно 150-200 микрограмм йода. И это каждый день. А почему каждый день? А потому что йод является источником, необходимой частью для синтеза тиреоидной гормоны. А гормоны – это гормоны, которые регулируют все процессы в разных органах и тканях. И практически в каждой клеточке организма эти тиреоидные гормоны действуют. Что они действ... делают? Ну, прежде всего, если раньше говорили, это энергетический обмен. Вот мы здесь сидим, мерзнем, тиреоидные гормоны выделяются и поддерживает вот у нас энергетические процессы. А некоторые не мерзнут. Почему? Потому что в общем у них достаточно тиреоидных гормонов, которые стимулируют э, образование энергии на уровне каждой клеточки организма. Но это не все энергетический обмен. Э, есть более такие важные процессы. А какие процессы? Это вообще обмен и белковый обмен, и жировой обмен, и минеральный обмен. Но а следствие проявления действия этих тиреоидных гормонов на разные виды э, обменов, чем они проявляются? Они проявляются тем, что нарушаются такие важные процессы, как рост и развитие. И вот еще совсем недавно, ну я считаю, что сто лет жизни человечества это совсем небольшой срок. Так вот, сто лет тому назад можно было видеть в Европе 7 миллионов кретинов. Это что такое? Это вот такие маленькие, недоразвитые люди, которые в фильмах показывают, они бегали за этими колесницами. Вот, и там показывали на фильмах, что они где-то там на приемах были, исполняли различные функции. Это было бедствие для Европы и для всего мира. На тысячу человек был один кретин. Ну и в то же время, в то же время, вот многие люди отличались наличием на шее большого зуба вот такое большое образование увеличенное и э, это было здесь рядом в той же Швейцарии и даже если сказать и на Украине это было ну к счастью этого уже нет но все-таки проблема остается э, сто лет тому назад Дэвид э, Марина э, сказал что вот проблема недостатка йода решается очень просто. Просто нужно дать достаточно йода всем жителям, каждому человеку. Чтобы каждый человек получал там вот эти 150-200 микрограмм в сутки йода. Ну и в общем это было сделано. Сделано во многих странах мира. В той же Швейцарии этого уже нет. И в западной Украине вы не найдете таких кретинов, которые были раньше. Вы не найдете таких же больных с большим зубом, свис свисающим на, на грудь, который весит несколько килограмм. А вообще щитовидная железа она э, небольшая, она весит от 12 до 20 э, грамм вот. А вследствие зуба она увеличивается в десятки, а то в сотни раз. Ну, в общем, все было бы хорошо, все было бы хорошо, но исследования, которые были проведены где-то в 50-х, 60-х годах, они показали, что, к сожалению, есть идет дефицит не только вот таких крайних проявлений, но в слабой и средней степени. А что такое ее дефицит в слабой и средней степени? К сожалению, это ее дефицит, который также отражается на наш, нашу деятельность, на умственные процессы, на здоровье, на иммунологические процессы. Ну и самое неприятное то, что вот такой ее дефицит в слабой и средней степени он действует негативно, очень плохо действует на здоровье беременной женщины. У беременных женщин, если для обычного человека потребность в йоде составляет 150 микрограмм, то у беременной женщины потребность в йоде составляет 250-300 микрограмм. И вот здесь если имеется йодный дефицит и для обычного человека, то беременная страдает больше всего. И вот мы как врачи видим, что во время беременности начинается у женщин патология щитовидной железы, начинается гипотериоз, возникает зоб, который нередко переходит в узловой зоб и другую патологию. Кроме того, развиваются и сопутствующие э, заболевания. Это анемия, которая отражается, кистозы и другие заболевания при беременности. Но дело не этим не ограничивается. К сожалению, во время беременности страдает и ребенок. Плод, который развивается в утробе матери. И страдает он самым серьезным образом. Нарушаются процессы созревания и развития нервной системы. Рождается ребенок, а он, к сожалению, плохо видит. Но это не просто плохо видит, он плохо различает эти предметы, он плохо это воспринимает, он недостаточно слышит, он не анализирует эти образы, и таким образом он плохо развивается. И вот эта умственная отсталость начинается сразу же после рождения. И если это не компенсировать, то дальше ребенок переходит уже в следующий период возрастного развития. И дальше вот он приходит в школу, и он не может нормально развиваться. Вот почему? Потому что вот у него не хватает внимания, не хватает анализа. Не хватает понимания ситуации. Ребенок отсталый. К сожалению, вот это явление, но характерно для всех стран мира, и в том числе и для Украины. Я, вот как сотрудник Института эндокринологии, работаю в этой проблеме уже больше 20 лет. И вот когда сразу после Чернобыльской аварии мы начали обследовать детей в разных регионах, то, в общем, даже в городе Киеве мы ужаснулись, что действительно вот дети, школьники, вот, а у них имеется зов. и, кроме того, и показатели умственного развития отстают. В общем, для обычного человека вроде бы этот ребенок нормальный, а для врача специалиста, который использует специальные подходы для того, чтобы проверить умственные качества ребенка. Оказывается, что он не соответствует своему возрасту. И вот в этот момент, в этот момент я помню, когда мы проводили э, сразу же после Чернобыльской аварии обследование детей в городе Киеве, в Печерском районе. Когда мы эти э, результаты свои озвучили, то, в общем, Поступил сигнал, вы такие исследования больше не проводите, потому что, конечно же, вот эти результаты были удручающими. Но, в общем, мы стоим за решение этой проблемы. И должен сказать, что... Вот так, как сто лет тому назад говорил Дэвид Марина, что проблему решить можно и легко. И он в общем предложил тогда использовать едированную соль. И этот метод по использованию едированной соли он принят во всем мире, рекомендован Всемирной Организацией Здравоохранения, и он э, признан и в Украине. В общем, это называется массовая йодная профилактика. Нам всем нужна йод, а йод может поступать вместе с обычным продуктом, с йодированной солью. Но, к сожалению, опыт, который имеется и в Украине, и в других странах, показывает, что внедрение йодированной соли не решает полностью проблемы, достаточного поступления йода в организм. Я вам сказал, что для беременной женщины нужно 250-300 микрограмм йода в сутки, а если э, вот беременная женщина или кормящая мать будет э, под, под, даже потреблять йодированную соль, то в общем она получит где-то 150 микрограмм. И в общем она останется в йод дефиците. А это значит, что и ребенок, который будет развиваться в утробе матери, значит, он тоже будет находиться в йод дефиците. Вот большущая категория э, населения, которая требует дополнительной групповой йодной профилактики. Но еще есть момент, который также касается многих. Свое население. Вы знаете, что у нас есть вот, проблема среди, особенно людей пожилого возраста, которая действительно стоит на первом месте в связи э, с потерей трудоспособности и посмертности. Это причина смертности, это гипертоническая болезнь. Повышение артериального давления способствует, часто вызывает инсульты, инфаркты, и вследствие этого возникает смерть многих людей. И вот если смотреть истоки этой гипертонической болезни, то оказывается, что соль, обычная соль, она способствует повышению артериального давления. И если говорить вот потребление соли каждым из присутствующих, то мы где-то ежедневно потребляем 6-10 грамм соли. Но если это гипертоник, то ему нужно очень ограничить потребление этой соли. Ну и сколько же вот нужно? Вот те рекомендации, которые существуют в ученом мире, они показывают, что где-то нужно потреблять только 3, а то и 2 грамма соли при повышенном артериальном давлении. А что же йод? А если будет даже йодированная соль, то, к сожалению, человек с повышенным артериальным давлением не получит тех 150 микрограмм йода в сутки, которые нужны. Поэтому вот здесь, конечно же, нужны какие-то такие препараты, которые обеспечивают дополнительное поступление йода в организм. К сожалению, такую же ситуацию мы имеем при сердечных заболеваниях, при отеках, при заболеваниях почек. В общем, э мы имеем Большое количество случаев и примеров, когда массовая йодная профилактика не решает проблемы здоровья человека и проблемы достаточного поступления йода в организм. Ну а если говорить о непосредственном продукте йодис? Помню, 10 лет тому назад Василий Николаевич, директор фирмы йодис по науке, обратился к нам в институт с просьбой, что посмотрите, а вот мы создали такой прекрасный продукт, вот как он влияет на здоровье. Мы говорю, взяли эту воду, ну и, конечно, с чего мы начали. Мы начали с анализа, сколько в ней йода находится. Ну и когда мы определили то оказалось, что да, столько, сколько написано на вот этой бутылочке, столько там йода и было. Это точно соответствовало. Но когда мы убедились, что это точно соответствует необходимой дозировке, тогда, значит, мы обследовали где-то около 900 детей Минского района и обнаружили, что у них действительно очень выраженный йодный дефицит. Где-то в сутки у них вместо 100-150 микрограмм йода, вот, выделение с мочой составляло 70 микрограмм. Ну, это... А у некоторых детей было и даже и 50, и 40. Это йод дефицит слабой и средней степени тяжести. Кроме того, когда мы посмотрели этих детей внимательно, вот, доктора... Вот, с помощью ультразвука, к сожалению, где-то у 30 детей, 30% детей щитовидная железа была увеличена, а у 10% она была просто большая, вот, где диагностировался зоб, и где, конечно, уже нужно было не только проводить профилактику, а может быть даже и лечить этих детей. Но вот у нас есть продукт хороший, Йодис. Мы решили это в администрации района, договорились с дирекцией школы, провели беседы с родителями и проводили вот эту профилактику. Но суть состоит в том, суть состоит в том, что всякие препараты, которые содержат йод, они сразу не действуют. Вот. Они действуют, но так как болезнь развивается очень постепенно, так и обратно она уходит постепенно. Поэтому вот это исследование, сначала мы начали три месяца проводили исследование. Проверили через три месяца все те показатели, о которых я вам говорил к сожалению, вот вроде бы только наметились положительные сдвиги. Проверили через полгода, проверили через год очень хорошие результаты. Практически вот то выраженное увеличение щитовидной железы и зоб, который был у детей, он исчез. Практически только где-то у 5% детей Щитовидная железа оставалась немножко увеличенной. В общем, вот эти исследования дали нам возможность сказать: да, действительно, ваш продукт хороший, и его действительно можно использовать. Но, э, в общем, тот продукт, который мы проверяли, это была вода с содержанием э, йода 100 микрограмм э, в 100 миллилитрах воды. Это продукт, который, который обычная вода, немножко йодированная, которую как обычную воду мы пьем, так же и школьники употребляли эту воду. Но для потребителей, вот, для производителей, конечно же, это складывается тонны продукции и э, малая эффективность. И поэтому вот Василий Николаевич обратился ко мне, вот и к дирекции института, что нужно изменить технологию и сделать э, концентрат. Но когда, значит, вот был выпущен концентрат, мы также встречались с производителями, обсуждали все эти вопросы. Тут возникает тоже вот такая проблема. Проблема какая возникает? Что если есть концентрат, то возникает возможность передозировки йода. В общем, я как специалист могу вам сказать, что не существует какого-то особого йода, от которого не может быть передозировка. Передозировка может быть от любого йода, органического, неорганического. Вот. И в общем вот оптимальное количество, которое допустимо, является где-то 500 микрограмм йода в сутки. Вот. Но если это однократно, 1000 микрограмм в сутки. Вот если вы морскую рыбу или креветки потребляете, то 1000 микрограмм в сутки. Ну а в общем, если там длительно 500 микрограмм, если постоянно вы будете принимать эти 500 микрограмм, то к сожалению вы, вот, или там пациент, который находится под постоянным приемом больших доз, находится под угрозой возникновения тех же заболеваний щитовидной железы, гипотелиоза диффузного зоба, узлового зоба, автоиммунного тиреидита и так далее. Я не буду перечислять. Поэтому стоит вопрос, что должна быть точная дозировка потребления йода. Я должен сказать, что вот производители поступили очень правильно. Вот я вижу Значит, они специально создали вот такие колпачки. На колпачках меточка стоит, где стоит 10 и 20 миллиграмм, миллилитров. Что значит 10 миллилитров? Если концентрат содержит 10 миллиграмм йода в литре, то если человек выпивает 10 миллилитров, он потребляет 100 микрограмм. Идеально. А если это беременная женщина, ей нужно 200 микрограмм, она потребляет 20 миллилитров. В общем, это тоже идеально, то, что это подходит. И я думаю, что вот в таком варианте это крайне необходимая продукция, которая принесет пользу населению Украины.